Доброго времени суток, дорогие подписчики, зрители моего канала. Сегодня я решил все-таки обновить свой камин. Уже начал, как всегда, развел плиточный клей. Третий, наверное, меньше, четвертую часть цемента. И вот так вот уже наношу, какую-то часть уже нанес, наношу этот раствор на камин. Буду обновлять. И вот так все это пока получается. Ну вот, пару часов работы, может немножко больше. И вот что у нас, вернее у меня, получилось. Углы не стал ничего делать, как будто обломались и так далее. Замазал. И вот такая вот петрушка у нас получается. Вот так вот везде подзамазал. Нормальным таким слоем. И вот что. Теперь буду ждать высыхания и буду красить. Вот так вот он выглядит. Пока. Ну вот, друзья, прошли еще сутки. Я взял грунтовку акриловую, разбавил ее колером, таким бордовеньким. Покрыл весь камин. Потом подождал. И покрыл акриловым лаком. Сделал такую черную окантовочку. Думаю, ну, по моему мнению, так лучше. Не знаю. Напишите, кому нравится. Стало ли лучше. Ну, по крайней мере, он стал крепче, потому что, соответственно, заштукатурился клеем с цементом. И стал крепче. Теперь не будет сыпаться пенопласт и так далее. А то кот там царапал, кто-то что-то заденет. Ну, вот так он стал выглядеть. Все, друзья, всего доброго. Увидимся.